Так, вот походу уже это будет финальный шорс. Мы уже вот допалим этот костер. Вот такой у нас вид на Алмазку. Вот там что-то ТЭЦ дымится, смотрите. Ну, не суть. То есть у нас вот такой хороший вид. Вода уже вот посинела. Но шорс, как обычно, сожмет качество. Вон там вообще вид на дома хороший. Короче, вот мы распалили немного костер. Сейчас он будет затухать. Ну и будет заканчиваться уже что-то шорс. Да, собаку не могу посадить, он опять, как обычно, свалил куда-то. Ну, все тогда, это был финальный шорс. Осталось нам 4 человека для того, чтобы записать видео в воскресенье на ремонт Redmi Note 5G. Так что подписывайтесь, мы будем ехать лично туда на велосипедах. Ну, все тогда. Всем пока, Дима. Пока.